Она в 1080 пишет. Осадит. На это поле. Можешь? Ты включил ее? Да. А та включена камера? Да, она включена изначально уже. Нет, ее выключали. А, подожди, мою камеру надо активировать. Ты ее вообще не включил? Она Светится типа она? по подобию также она вибрирует, типа. А даже мигать. Да, работает. Пойдем туда тогда. Пойдем. Скажи им видео последнее на прощание, скажи что-нибудь. Зачем? Так критично. Запускай. И тут же поставишь, по-моему, слышь, Петь? Ну да, я... Ну, для посадки. Да, в принципе, нормально. Давай. Сейчас я чуть назад переклею Ты все-таки. включил, что ли, его? Включил. А что ты переклеить? Назад немного переклеить. Отклеить случайно? Нет. А, чтобы центровка была. Ну вот. Ну что, полетели? Да. Давай. Что я очкую? Давай.
Да, сюда.